призвали Сальвадор отказаться от биткоина. Ранее страна первой в мире признала криптовалюту платежным средством. МВФ и Сальвадор провели серию консультаций. Специалисты считают, что страна слишком быстро восстанавливается от урона, нанесенного пандемией. Поэтому легальный статус биткоина – препятствие для выделения кредита. Сальвадор в 2021 году запросил транш в размере $1,3 миллиарда. В МВФ также отметили риски биткоина для финансовой стабильности. В Минфине выступили против запрета криптовалюты в России. По мнению директора Департамента финансовой политики